Системы охлаждения в электромобилях и водородных установках требуют герметичных соединений. Сварка вручную не дает стабильных результатов, особенно при высоком давлении. Тейт решает эту задачу: орбитальный сварочный аппарат с цифровым управлением и точной настройкой параметров. Вы получаете идеальные соединения, устойчивые к вибрациям и температурным скачкам. С Тейт вы выходите на новый уровень производственной надежности. Свяжитесь с нами для консультации.